Да вот наши новогодние болталки. Да, Лизой? Привет! Всем здравствуйте! Добро пожаловать на наш канал. Кто не знает, мы канал «Жизнь после травмы». У нас семья инвалидов, колясочников. И у нас есть вот такие вот маленькие красивые собачки. Это Лиза. А вот это Соня. Это мамка. Это Лизина мамка. Они тут сидят со мной на коврике, возле елочки на полу сидим, ребят. Ну что хочу сказать. Новый год, как мы встретили, расскажу для тех, кто нас давно знает. Встретили в семейном кругу. Тепло, очень быстро. Я сейчас стараюсь соблюдать режим, поэтому меня вырубало еще до 12. Мы немножко посидели, много не готовили. Ну, уже кто знает, для меня много не готовили. Это все равно как минимум 4 салата, какое-то горячее, а то и 2, поэтому, ну, это немного для меня. Вот. Рождество тоже, кстати, поздравляю всех православных с Рождеством Христовым. Желаю мира и добра, ребята. Не делите людей на цвет кожи, национальности и вероисповедания. Люди есть, ребята, хорошие и плохие. Другого не бывает. А нос у меня чешется, как будто бы кто-то постоянно наливает стаканы. Ну, наверное, наливает. Сейчас праздники. Так, что мы сделали интересного, что я вам не показывала? Почти что закончили первый коридор в пристройке. Сейчас делают там обрамление двери камнем. Это я вам покажу обязательно. Сделали из той пристройки, которая первая на входе. Лиза, не грызи. Камин грызет. Ты почему грызешь камин? Все погрызли в доме. Все погрызли в доме. Был у нас грумер еще на днях. 3 часа потратил на них. Ну, мордашки немножко постригла. И вычесывала. У Лизы такая шерсть, что сложно вычесывать. Колтуны мигом образуются. Сейчас нельзя, говорят. Ну, с полугода уже будут капитальные стрижки. Пока еще рано. Так, делали гигиену и мордашки, чтобы глазки не колола шерсть. Вот. В общем, из комнаты, которая первая в пристройке, наверное, пока что сделаю магазин, потому что многие из вас спрашивают, что там, как там, какие у нас товары, что интересного, да, девчонки. Нового ничего особо интересного нету. Есть повторы, есть по заказам что-то. Еще я добавила духи. Много духов, выбор хороший, есть и в люксовом варианте. Есть и ретро, которые все вы очень любите. Это я вам обязательно покажу в следующем видео. Ну и покажу, что у меня там из магазина получается. Но пока что еще только стащили туда сумки, только установили мою стойку для одежды. Это все, конечно, нужно теперь разбирать, отпаривать, потому что все было, как вы знаете, в сумках, в мешках и так далее. Какая-то обувь добавилась, потому что много перед Новым годом с девочками заказывали обувь. Есть лишние размеры, которые никому не подошли, допустим, или кто-то померил, не подошло, где-то маломерки. Поэтому обувь тоже есть. В следующих роликах, которые будут выходить, я вам обязательно это покажу. Здесь уже в доме все, собственно, сделали. Вот так у нас здесь камин, елка, диван разобрали возле телевизора, валялись новогодние праздники. Бываю, у мамы езжу по 2 дня, какое-то время была неделю, пока здесь такое было, еще грязные работы на входе происходили. Ну и я себя нехорошо чувствовала, там я могла полежать без дел, а Рома здесь как-то справлялся в этот раз сам. Сделали навес очень большой, красивый, с 2 сторон дома. И сейчас идет снег, красиво. Вот в это окно очень красиво вид, там лес. Часто сижу здесь, наблюдаю. Нравятся мне эти виды. Мама тоже приезжает, остается у меня иногда и ночевать. А вот
Забияка пытается с елки содрать шарик. Иногда ей это удается. Она забияка. Вторая забияка у нас у мамы. Была у нас небольшая ситуация неприятная с хозяйкой кобеля, которого мы случали с Соней. В общем-то, я предлагала деньги за это. Ну, хотели щенка я отдать, к сожалению, не смогла. По многим причинам, объяснять их даже не хочу. Мама мне помогала их спасать, помогала их выкармливать. Кто помнит, роды очень трудные были у Сонечки. И оба щенка остались дома, как бы. И одна у нас путешествует к маме и радует ее, вторая постоянно находится здесь. Вот. Поэтому я не знаю, какие мысли там, ну, были нехорошие мысли и слова в мою сторону от этой женщины, но я думаю, что Бог есть, Он видит, и Он понимает, почему я так поступила, а не иначе. Вот. Ну, они баловные, сейчас грызут все. Лиз, ну, Лиз, кусается, кусается, кусается. Почему ты кусаешься, а? Забияка моя. Забияка моя. Такие у нас болталки, даже особенно и рассказывать нечего. Погода, был дождь, постоянно дождь, на Новый год даже не было у нас снега. Снег вот только вчера начался, такой снежок и немножко мороз, а то было даже и плюс. Ну больно же мне, ну больно же мне. Зачем так кусаешь, больно? Ну ей все равно грызет и грызет, меня грызет и грызет. Все, Лиз, сейчас начну чесать тебя, сама сбежишь. Не любит чесаться, истерика. Стригли Моню и Соню быстро, а Лизу 2 часа, потому как у нее почему-то вот шерсть такая другая, плотная, набитая и пушистая. Да посмотри, как разыгрался. И хитрожопенький такой, вот, очень манипулятор, такой сильный манипулятор, значит, просится с дивана, пищит: снимите, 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 лает, скулит, потом только отворачиваешься, как будто бы мы не видим, она спрыгивает сама, потому что диванчик невысокий, тут не опасно прыгать. А вообще я купила на Валберес, придет мне, покажу вам потом, эти ступеньки, домик, там внутри домик и 3 ступеньки на кровать, потому что кровати, в отличие от дивана, высокие, но они лазят и любят. Сегодня спали все со мной, на Рождество все спали с Ромой, и кот, и Лиза, и Соня, а сегодня обе спали со мной. Так, марш вон, иди к коту приставай, получишь, сейчас быстро отстанешь. Да, он даст тебе сейчас. Смотрите, что делает. Видно? Это достает кота. Угу. Что, слазь? Угу. Забияка, забияка ты, Лиза. Что нюхаешь? Не вздумай мне там присесть. Каждый день у нас начинается с веника и швабры, куча лужи, никак они не приучатся к лотку, к пеленке, причем я имею в виду и кота. Почему-то он здесь показывает свои протесты, гуляет на улице, поставили лоток. Нет, у него туалет — это ванна. И каждый день в ванной куча лужи, и по дому все это убираем, моем, но не запускаем, запаха нет, все прекрасно. Я надеюсь, что она подрастет, и кот возьмется за ум, да? Лиза, что такое? Что? Иди сюда, иди. Вот такие у нас игрища. Что? Иди сюда, забияка.
Забияка. Да, хозяйка дома. Даже мамку свою кошмарит, еду отбирает. Знает уже, где вкусняшки. Ну, все поняли, все испугались, Лиз. Ну, слазь, давай. Сама. Сама. Все. Вот такая вот у нас веселая Лизуха. С ней не соскучишься. Ладно, ребят, я очень рада тому, что я с вами. Надеюсь, мне немножко настроение повысится. Очень нехорошее было настроение, честно скажу. Когда нет настроения, когда я не могу дать вам позитив и какие-то положительные эмоции, я считаю, что лучше не выходить. Потому что кроме как плохого настроения я не могу вам ничего сказать. Поэтому иногда, да, у меня вот такой бывает перерыв. Но вы наберитесь, пожалуйста, терпения. Я все равно здесь, я все равно к вам выйду. Обязательно что-нибудь да и расскажу. Пока.